Привет-привет! Ловите от меня подборочку классных фильмов. Первый фильм у нас с названием «Подозрение Софии». Он вышел в 2025 году в жанре триллер. Второй фильм с названием «В поисках живых». Данная картина вышла в 2024 году в жанре триллер, жанр ужасы. Третий фильм у нас с названием «Свист» 2025 года, фильм в жанре ужасы. Четвертый фильм с названием «Незнакомка». Он вышел в 1987 году. Жанр драма, триллер, также жанр детектив. Кто любит данные жанры, обязательно посмотрите. Картина классная. И завершает подборочку фильм с названием «Дело семейное». Он вышел в 2025 году, этот фильм, в жанре драма, триллер, детектив. Поэтому приятного просмотра. Буду благодарна за подписку и лайк. И до следующей встречи. Пока-пока.